Добрый день, друзья! Вас приветствует Мир каминов. Меня зовут Виктор. Наша фирма занимается уже 15 лет монтажом каминов. Но данное видео будет снято не о монтаже, а как раз таки о демонтаже. К нам обратился заказчик с просьбой демонтировать камин. Камин действующий, рабочий, французской фирмы Шеминес Филипп, сложен он из камня. В данном камине выполнена силовая камера из изоляционных материалов фирмы Rockwell Fire Rock. Это каменная плита, отклеена фольгой. Между собой фольга, данная плита соединяется алюминиевой лентой, и данный камин уже был смонтирован 7 лет назад. Мы не первый раз избираем камины и замечали особенность такой изоляции, что со временем при эксплуатации клей от ленты и от фольги начинает отслаиваться, открывается непосредственно сама вата. И поскольку камин работает методом конвекции, у него есть верхняя решетка, через которую поступает тепло из самого короба, то и частички каменной ваты поступают в это помещение. Что, как мы понимаем, не совсем правильно для здоровья человека, для людей, которых установлен камин. Сейчас мы начнем демонтировать этот камин, и мы узнаем, что случилось с данной каменной ватой по истечении времени эксплуатации этого камина. Заглянуть вовнутрь, чтобы вы увидели, что происходит сейчас с ватой, с изоляцией внутри. Вот мы видим тепловую камеру этого камина, видим, что изоляция еще до начала демонтажа уже в принципе отслоилась, лента уже не держится, и то, о чем я говорил ранее, оно уже подтверждается. Вот. Я рассказываю об этом по одной простой причине, потому что данную изоляцию вы можете до сих пор приобрести на нашем рынке. Вот. Она стоит, конечно, дешевле, но вопрос же не в стоимости ее, а в ее эксплуатационных качествах и насколько ее потом в дальнейшем хватит вам при эксплуатации камина. Друзья, мы демонтировали короб, демонтировали его целиком, чтобы можно было предельно ясно показать вам, что происходит внутри короба в процессе эксплуатации этого камина, где была использована изоляция Rockwell Fire Rock. Вот мы видим, да, что лента вся у нас отклеилась, она не держится, я сейчас вам покажу, вот она вот такая. Вот здесь, если мы возьмем, она сама падает, фольга, где она была, вот видите, в этом случае вообще были недобросовестные монтажники, которые приклеили, скажем так, пожалев клея, она вся вот отклеивается. Вот эта пыль, которую мы видим от того, когда вот эта пыльца в процессе работы камина начинает попадать в помещение, в котором смонтирован камин, и человек им дышит. Лента вся полностью отвалилась, ее здесь в принципе уже нету. Вот. Ну, внутри на топке здесь тоже можем видеть только вату без ленты. Ну, что я могу сказать? То, что мы думали, то в принципе и подтвердилось. Мы демонтировали деревянную балку. Изоляция балки качественно заизолирована не была. Есть один крепеж, который держит бетонный элемент, бетонную перемычку. Мы ее сейчас ослабим и, соответственно, снимем. Сняли бетонную перемычку, сняли одну колонну, так называемую петель. У нас здесь есть другая колонна. Мы ее чуть-чуть отковырнули. Сейчас я ее вам покажу. Вот она снимается. Как вы видите, она очень увесистая, бетонная. Но, к сожалению, она была не заизолирована, хотя ее надо было изолировать изоляционным материалом. Дальше осталось отключить дымоход. Он соединен так называемой титановой гофрой 200 диаметра. Вот. Она имеет двойную оплетку. В то время гофра шла тоже французская, оригинальная. Ну, про вату мы уже говорили. Вот она вата. Она по-прежнему держится на честном слове. Вот. Тут, к сожалению, монтажники допустили ошибку при клеивании. Не совсем добросовестно они сделали эту работу. Ну, смотрите, мы демонтировали мраморные элементы сверху. Сейчас мы отключим от дымохода топку, снимем топку и дальше будем снимать уже сам мрамор. Мы имеем дымоход, как я и говорил, то есть данное оборудование шло всегда на 230 диаметре дымохода. У нас труб таких в Беларуси в наличии нету. Выход был, это одевали переходник с 230 на 200 диаметр. Дальше одевалась гофра сверху. Отключить, я думаю, он стоит на герметике, но так как здесь все держалось на честном слове, я думаю, что и дымоход тоже держится на таком же слове. Как я и думал, достаточно легко она отключается. Вот. Вот, вы это видите. Вот такая у нас есть гофра, которая еще более-менее живая.
сняли. Поставим ее сюда, чтобы она никому не мешала. Вот. Ну все, осталось снять только топку. Мы демонтировали топку каминную, она оказалась тяжелая, пришлось ее разобрать по частям, чтобы ее аккуратно вынести отсюда. Осталось разобрать мраморное основание. Вещь такая, что вот эти детали практически не держатся между собой. Делать это надо аккуратно. Пошла, и мы можем ее, да, и мы можем ее, в принципе, снять благодаря нашим чудо-приспособлениям. Вот, мы сейчас это сделаем. Вот так это происходит. Склеено здесь все непонятно для нас. Теперь клей, вы видите, больше похож на паклюс, на техническую. Ну, может, в то время ничего такого не было, хотя мы находили варианты, вот, которые есть за рубежом, заказывали иностранные аналоги клеев, которые держались гораздо лучше. Можем это посмотреть, да, она уже тоже не держится. Ну, вот таким образом, с помощью обычных приспособлений, скажем так, очень эффективно можем разобрать. Мы сняли мраморный верх, у нас осталось нижнее основание. В принципе, так тоже. Вот так вот был смонтирован данный камин. Сейчас я попробую это все дело демонтировать аккуратненько. Ну, у меня хорошо получается. Благодаря тому, что все это было приклеено на совесть. Вот. Вот это не газосиликат, это песчаник. Это наш камушек оригинальный, приклеен опять на какую-то правду непонятного происхождения. Вот так мы поставим. Осталась нижняя плита, которая, я думаю, в принципе тоже не держится. Хотя, вы знаете, так, может, ее на этот раз и приклеили, я постараюсь ее подбить, чтобы ее можно было приподнять. Сейчас она уже не держится. Вот. У нас есть второй бок, видите. Здесь использовали деревяшки, несмотря на то, что это связано с огнем. Вторая плита. Здесь, я думаю, детали между собой склеены. Вот, виден шов. Мы можем это тоже разобрать. Ну, вот как-то так, даже поролон какой-то нашли применение. Вот мы демонтировали наш камин, сделали это достаточно быстро, благодаря тому, что это было приклеено не совсем качественно. Всем спасибо, кому будет интересно, будем для вас опять снимать новое видео.